Здравствуйте. А вы знаете, что... До свидания. Здравствуйте, вы не могли бы припарковать машину, вы стоите на остановке? Ну, где свободно? Здесь стоять просто нельзя. Вот автобусы вот негде перепарковаться из-за вас. Из-за вас? Я работаю здесь. Это понятно. Я же клиент. Ну извините, мы тогда наклеечку вам наклеим. У нас есть еще. Это вы клеите? Что? Вы клеите? Клеим что? Наклейки стоп-хам. Да, мы клеим наклейки тем, кто неправильно паркуется. Ты клеишь или не ты? Акция стоп-хам. Ты клеишь? А почему вы руки распускаете? Ты чё? Ну, есть действия. Слышь, дружище, Мне ты снимаешь? Чёрт, кто чё? Пойдем выйдем один на один. Да, выйдем, мы и так на улице находимся. Пойдем, отойдем, на въезде при людях. Что значит при людях? Вы не уверены, что в своей правоте? Чего? Вы не уверены в своей правоте? Я уверен, что я тебя сломаю. Блядь. Ты чё? Вот ты. Да, понял? уверен? Нет. Чертила. А вы кто? Отсоси наш, спасибо. До вечера приедем. Вы отсосете, вы вместе отсосете. Чё нахуй? Ребят, ну помогайте! Он стоял вот, еще раз. Я ему... Иди нахуй! Блядь, я тебя еще найду, понял? Найдешь? Отсосешь у нас у всех. Русские Вани, ёбаный, вас всех в рот ебать.